Всем привет, с вами Геймбой, и сегодня мы будем начинать проходить игру Fallout 4. Она вышла недавно, и по слухам говорят, что она очень даже интересная, схожа чем-то со Skyrim. Я думаю, скучно не будет. Тут мы видим заставку. Видимо, о войне. War never changes. In the year 1945, my great-great-grandfather, serving in the army, wondered when he'd get to go home to his wife and the son he'd never seen. He got his wish when the U.S. ended World War II by dropping atomic bombs on Hiroshima and Nagasaki. The world awaited Armageddon. Instead, something miraculous happened. We began to use atomic energy not as a weapon, but as a nearly limitless source of power. People enjoyed luxuries once thought the realm of science fiction. Domestic robots, fusion-powered cars, portable computers. But then, in the 21st century, people awoke from the American dream. Years of consumption led to shortages of every major resource. The entire world unraveled. Peace became a distant memory. It is now the year 2077. We stand on the brink of total war. And I am afraid. For myself. For my wife. For my infant son. Because if my time in the army taught me one thing, it's that war never changes. War never changes. You're gonna knock him dead at the Veterans Hall tonight, hun. You think? Absolutely. Так это говорить. Get ready and stop hogging the mirror. Я думал, это как пролог какой-нибудь будет. В начале игры нам скажут, как создать персонажа. Мне не нравится играть за женщин. Играть за женщин. Рыжий, бородатый, рыжий, черный. Волосы черные. Рыжий. Зэк. Не. Седой. Вот это можно попробовать. Тип. So handsome. Метеуш поют. Цвет. Загорелый. Зад. Нет, пол не будем менять. Тело. У него будет без майки, тут не понять. Накачанный у нас будет. Жмем Enter. Утверждаем. Что мне делать?
До мелочей. Как клево, я его попил, даже не взяв бокал. Grognak the Barbarian in the Jungle of the Bat Babies. My favorite. Ребенок. You know, I Мой was ребенок. first, but Codsworth. Мой ребенок. Hey, Codsworth. Мой. Шел отсюда. Хорошо. Я посижу. А, я должен пойти, по-моему, смотреть телевизор, тогда, если внизу идут титры. Будет проще вытеснять трусливых коммунистов прямиком в море Can you get недавно. that? It's probably that salesman. He comes for you every day. Ты че, ты же я. Ты же я вроде в телевизоре. Это я речь толкаю или что? Это я. Это мой персонаж первоначально, который я был, только с другой прической. Стандартный персонаж. Клево. Come on, just answer the door and he'll. Good morning. Vault-Tec calling. Fallout4. Good morning. Isn't it? Just look at that sky out there. You Чем can't кажется? begin to know how happy I am to finally speak with you. I've been trying for days. It's a matter of utmost urgency, I assure you. Then I'm glad you caught up with me. Oh, me too. You have no idea. Now, I know you're a busy fellow, so I won't take up much of your time. Time being a precious commodity. I'm here today to tell you that because of your family service to our country, you have been pre-selected for entrance into the local Когда я играл на телефоне, vault. я сделал убежище под названием 228. Я думал, здесь я сам смогу придумать название убежища. Sounds great. Oh, it is. Believe you me. Now, you're already cleared for entrance. in the Давайте я буду хотя бы unforeseen читать, event что ли, of, что они говорят. atomic annihilation. I just need to verify Надо лишь уточнить пару some деталей, и information. все. Sure. Ладно, валяйте. Splendid. Чудесно. Splendid. Чудесно. Now, Так, посмотрим. let's see. Здесь я должен, по-моему, скачать характеристики. Везение. Ловкость. Силу по-любому. Десятку сразу. Замечать, что это влияет на точность оружия. Ватс, выносливость, штук 5. Харизма. Я особо не буду разговаривать. Интеллект. И ловкость. А имя я должен придумать. Естественно же. Геймбой. Все. Так. Чудесненько. На этом все. Осталось отнести бумаги в убежище. Поздравляю, вы готовы встретить будущее. Thanks again. Hey, it's peace of mind. Ради нашего что подумаешь For документ. you and Sean, no price is too high. Мы только что подали документы, чтобы Good answer. попасть в I have my убежище. moments. Ты успокой. Sean has been changed, but he absolutely refuses to calm down. Играл бы за маму, пошла бы мама.
did you get on the You floor, heard Mr. Codsworth. Bear? Go on. Как ты его кинул? How are the two most important men in my life doing? Spin the mobile a bit. He loves that. Мобиль. Мобиль. Hey, И все? how's my little guy? Much better now, huh? Я думал, хотя бы минуты 2 Listen, будет after идти. breakfast, I was thinking we could head to the park for a bit. Кубики. Weather should hold up. Кубики. Перчатка. Can't wait to teach him to ride this. Поехали. Как хуй здесь садится? Че не садится, ладно. Yeah, sounds like fun. С удовольствием. Сэр, мэм, вы должны это видеть. Codsworth, what's wrong? Козырь, в чем дело? Пойдем глянем. Вспышки. Слепительные вспышки, грохот взрывов. Мы пытаемся получить прохождение. What? Похоже, мы потеряли связь с нашими подстанциями. Oh no. Что-то мне кажется, что нам сейчас придется побегать. Смотрите на улицу. Все люди вышли и собирают вещи. Все в шоке. Oh my god. Кто-то собираются. Let's go. Ну вот, все, уже куда-то собираемся. Ох, что так виснет. В прошлый раз, когда я играл, у меня FPS так не проседал жестко. Ну, по-моему, видимо, все из-за того, что я увиделся. Где моя жена? Ладно, пойду без нее. We need to get in. We're on the list. Infant, adult male, adult female. Okay, go Значит, ahead. пропустишь. Thank you. Good luck. Че это за оружие? God help us all. Дробовик You какой-то two, похож. follow me. Come on. What's gonna happen to all those people outside the We're gate? doing everything we can. Now keep moving. Step on the platform in the center. Стоим, потом разберусь с лагами. Обещаю. Almost there. We're gonna be okay. I love you. Both of you. We love you too. С кем мы разговариваем? Ядерная бомба. Hold on. Ударная волна. Повезло. Фу, я вовремя успел подойти. Меня вообще снесло. Ждем. Что дальше? We did it. We made it. Интересно прыгает. Everyone, please step off the elevator and proceed up the stairs in an orderly fashion. No need to worry, folks. One situated in your new home. Все найдет место в нашем убежище. Один светлое будущее под землей. Как заботиться. Открывать дверь. Я не хочу такой костюм носить. Видимо, придется. Как его одеть? Я еще возьму. Давай еще, я еще возьму. Ладно. Пойдем. Это как я читал в интернете, это так называемый пип-бой. Потому что у меня такой же будет. По-любому.
Just a few medical items for you to get through the first as they come in. Комбинезоны удобные и стильные. Полная готовность к будущему. Какая у нас чудесная семья. Надеюсь, вам понравится наш новый дом. Да, мне. Холодильник. Just step in here and put your vault suit on. В холодильник. А, нас, видимо, заморозит на несколько лет. The pod will decontaminate and depressurize. Примерное время ожидания после ядерной бомбы или какой-нибудь бомбы нужно дать 50 лет. Time for a whole new life. А, сейчас в один век все пройдет. И все будет отлично. Occupant vitals normal. Procedure complete. In 5, 4, 3. Ну да. Ну так и думал, что нас заморозит. Как интересно. Cryogenic stasis suspended. О, я могу двигаться. Слышь? Не трогай ее. Это мне уже не нравится. Как выйти отсюда? Подонок. Я ж тебя найду, ты. Что значит запасной план? В смысле запасной? Видимо, мне еще придется с ним встретиться. Так. Вышли. Упали. Подходим, активируем. I'll find who did this. And I'll get Sean back. I promise. За сыном. Broken. Отвертка. Чу-чу-чу-чу-чу-чум. Ставим хоть немножко музыки, чтобы не было скучно. Лучше играть от первого лица. Так хоть вот видно, как делаю. Ну, яркость немножко убавится. Так, видео. Игра. Я не могу найти, как убавить яркость. И мне еще что-то сохраняется. Нет. Неинтересно.
Вот. Это кто, блин? Даже оружия нет. Giant roaches? What the hell? Ясно. Обойдем. Что-то тут больше намного. Where is everyone? Мощная атака. То же самое, что и левой кнопкой мыши, когда зажимаешь пистолет. И патрон. Намного лучше. Is this all that's left? Ну, еще и пистолет. Если я что-то упускаю или что-то не нахожу, пишите в комментах. Обязательно выполню. Что оно закрылось? И открыть туннель. Все. Че я попасть не могу даже. Ладно, бог с ним. Валим отсюда. Чтобы не избегать яркого света. Да. Я же говорю, что рано или поздно мы заберем себе этот пип-бой. Пип-бой. Запылился. Немножко. Геймбой. Пип-боя. Это обязательно. Vault door silent sequence initiated. Please stand back. Блин. Что так долго? Сколько тут вообще замков? Опа. Симки есть. Да. Странно. И песня играет, как будто я уже всю игру прошел. Достиг цели какой-то. Мне